ситуацию в нашей стране. Ну и последний вопрос задали: а вот как вот вы там народ хочет, так народ там, тот, который собрался на Майдане, это не вся Украина, это часть, небольшая часть представители нескольких областей, нескольких регионов, которые, так сказать, вносят вот высказывают свое мнение. Да, это мнение нужно уважать. Но второй вопрос. Я английскому корреспонденту задал вопрос. Говорю, а что было, если бы, допустим, представители Уэльса приехали в Лондон и пришли к Королевскому дворцу, начали это самое лезть на ограду, начали захватывать Королевский дворец и... Говорит, «долой королеву», «долой правительство» и так далее, «долой президента» там, или король, «долой королеву». Было минутное молчание, и потом возглас. Ой, говорит, я не знаю, что бы это было. Александр Алексеевич, давайте предоставим слово дончанину или дончанке, которые уже вот долгое время ожидают я возможности извиняюсь. задать вопрос вам. Я извиняюсь, я слушаю. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Я хочу задать вопрос у Скажите, пожалуйста, я, вот, вот, вас. я живу в Ленинском районе, и у нас третий маршрут трамваев, только одна, это один транспорт. А сейчас зима подходит. И вот как людям будет, чтобы не было холодно? Можно какой-то транспорт еще прибавить? Мы занимаемся этой проблемой. Если нам удастся, мы поставили перед собой задачу приобрести 10 трамваев для маршрутов, тех нецентральных маршрутов. Поэтому мы работаем над этой проблемой. У нас есть еще один сюжет об открытии реабилитационного центра для детей-инвалидов в Петровском районе. Предлагаю всем нам посмотреть. Пожалуйста. Світлі кімнати з м'якими килимами, сучасне обладнання та атмосфера затишку. і ти ніби вдома. Новостворений у Петровському районі Донецька центр соціальної реабілітації та адаптації дітей-інвалідів відкрив свої двері для родин, на долю яких випав тяжкий недух дитини. Він є філією аналогічного центру, що працює з 2010 року у Київському районі. Центр розрахований на обслуговування 60 пацієнтів щомісяця. Тут надаватимуть послуги, які необхідні для розвитку дітей з особливими потребами, серед яких заняття з дефектологом, Масаж та лікувальна фізкультура, мінералотерапія, акватерапія. Вихованці центру проходитимуть і дельфінотерапію. Батьки ж можуть отримати консультацію психолога з питань займовідносин у родині, а також залишити дитину під наглядом лікарів на декілька днів. Те, що цей реабілітаційний заклад було відкрито у віддаленому районі Донецька, не є випадковим. Адже дістатися з хворою дитиною в інший кінець міста важко, а інколи і зовсім неможливо. Повільні, в чому В Тому що діти віддалених районів, таких як Кіра. Петровский, им очень тяжело добираться в Киевский район. И они туда не ходят, только лишь потому, что таких деток транспортировать, если нет транспорта у родителей личного, городским транспортом доставить ребенка практически невозможно. Дети не ходячие, тяжелые. А здесь появилась у них возможность получать эту же реабилитацию, но рядом со своим домом. Маленькая Видослава народилась из ДЦП, и тому большую часть своего життя уже провела в лекарнях. Покращение ее стану есть, тому батьки покладают великие надежды на новый реабилитации центры, до того, же, поруч з їхнім будинком. Мы до сих пор не теряем надежды того, что наш ребенок будет ходить, и он будет ходить, это однозначно. Мы надеемся, во-первых, социальная поддержка, что здесь есть такие же детки, как и наши Видославы, и что у нас может общаться. Это общение будет достаточно тесным. И оно будет только в пользу. Да. Наразі у центрі можуть обслуговуватися лише діти з донецькою реєстрацією, але як обіцяють очільники міста, вони зроблять все можливе, аби найближчим часом таке обмеження зникло. Вот если брать во внимание Петровский район, то действительно вот программа «Город без окраин» в действии. Но здесь нельзя сбрасывать со счетов и помощь народного депутата Юрия Черткова. Тем не менее, вот в других районах Донецка есть ли подобные центры, будут ли они там? Но в Киевском районе он уже работает длительное время. И там тоже самое государственно-частное партнерство. И там помогали и народный депутат Украины Ефим Ленин помогал, и университет, юридический университет помогал, там большая работа была проведена. И самое главное, что мы создали коллектив, взяли передовые опыты, которые сегодня в Прибалтике по реабилитации именно детей с ДЦП заболеваниями. И взяли все то, что лучшее создано именно для наших деток. И мы благодарны всем, кто принял участие в этом вопросе и оказал содействие в создании этих и функционировании этих центров. Валентин Александрович, можно добавить. действительно, в семью приходит радость рождения ребенка, но, к сожалению, вот имеет место такие случаи. Поэтому мы решили и инициативу поддержал Юрий Медведь Чертков о том, что надо расширить эти центры, потому что доставка транспортом это довольно сложно по такому большому городу, по протяженности, который является город Донецк. Поэтому появился центр, Юрий Дмитриевич внес средства, отремонтировал помещение, помог в оснащении, а мы уже будем содержать персонал. Но я могу сказать, для городского бюджета содержание вот такого центра по только вот Киевского порядка миллион семьсот гривен в вот, год. Поэтому это Затратные вещи, но надо делать. Следующая вот у нас будет проблема. Но для детей больных аутизмом тоже группа родителей обращается открывать группы для таких детей, потому что необходимо их каким-то образом в общество вовлекать, вот, в общение. Они общаются между собой, они получают радость от общения, а это помогает им преодолевать тот тяжелый недух, который, к сожалению... От рождения. Еще один вопрос хочу задать, Александр Алексеевич. Вот благодаря чемпионату Европы по футболу Донец получил прекрасный аэропорт. Но вот загрузка его оставляет быть лучшей. В этом году следует ожидать кардинальных изменений? Хотя я знаю, что и в прошлом году миллион пассажиров был, но тем не менее. Миллион сто тысяч перевезли за прошлый год, и количество пассажиров против предыдущего года увеличилось на 12%. Мы работаем над тем, чтобы привлечь, привлечь малобюджетные авиационные компании, которые бы могли подешевле делать услуги, но с дешевыми билетами, потому это, так что так сегодня называют. low cost и Vizier, такие компании и так далее, которые сегодня вот пооткрывали целый ряд маршрутов. И наша задача создать климат наибольшего благоприятствия для того, чтобы эти авиакомпании работали, а жители города Донецка и нашего региона имели возможность попасть не через Киев, не через другие города, в любой уголок земного шара. Поэтому над этим работают. Созданы условия, есть самая современная взлетно-посадочная полоса с самым современным авиационным оборудованием. Но главная задача это снизить цену на авиабилеты и дать возможность большему большей части населения использовать этот самый передовой сегодня транспорт, который... Существует. Ну что ж, наша программа подходит к концу. У нас осталось совсем мало времени. Я хочу задать тот вопрос, с которого, собственно, мы начинали. Вот чем запомнился уходящий год лично для вас, для каждого из вас в личном. Александр Алексеевич. Угу. Что-то да. знаковое произошло в вашей жизни? знаковое произошло постоянно. Это постоянно мы жили очень в жестком таком экономическом цейтноте. И вот эти пресс постоянные пре преодоления финансовых трудности постоянно, когда и есть деньги, и их нельзя проплатить, и так далее. В общем, личной жизни практически Лично, не Личной было. жизни практически в 2013 году не было. Но были отдельные я благодарен за все, за то, что за терпимость населения жителей нашего города, за то, что наш регион был, отличался от других регионов спокойствием. И мы пытались сделать все для того, чтобы город был комфортным, уютным и для жителей в первую очередь, и для гостей нашего города. Сергей Владимирович, вам тут же вопрос. Для меня год запомнился тем, что вышла моя очередная книга в 2013 году «Газовый контракт». Меня приняли в Союз писателей России. Приятно то, что созданы Сейчас условия для То соревнований... То есть вы предвидели газовые события, вот контракт... Нет, да, да, они не связаны с чем-то. Созданы условия для соревнований команд ветеранов по футболу, на призы городского головы, на призы Ассоциации мини-футбола Украины. И я участвую в этих соревнованиях. Думаю, в этом году мы проведем соревнования среди депутатов городского совета. Пусть каждый покажет, на что он способен. Мне больше всего запомнился, конечно, в этом году чемпионат мира среди юношей по легкой атлетике нам удалось справиться с этим. Это было, вы знаете, это вызвало гордость за нашу страну и за наш город, потому что еще никому в Украине не приходилось принимать 157 стран и такое количество спортсменов, и чтобы все это закончилось вот таким вот, ну скажем, успехом. Поэтому гордость за наших людей, которые сумели это все организовать, все это привести, принять. Это было не так просто, поверьте мне. Гостеприимство ну, дончан еще дончан, да. Да, все. И, конечно, еще было такое радостное событие, что нам удалось завершить работу по созданию городского молодежного центра. Это тоже была наша задача этого года, и нам ее удалось решить. И сегодня он уже активно работает на молодежь. Молодежь имеет свой дом, в который они могут прийти и заниматься любимым делом. Спасибо. развиваться. Спасибо. Я благодарю вас за беседу, желаю, чтобы все планы на наступивший год у нас с вами осуществились. Это была программа сегодня в студии. Всего доброго. До свидания.